Сама выставка – это такая атмосфера, столько энергии, ты питаешься, и новые знакомства, новые люди, новые идеи. Это, ну, такого рода, наверное, определенный экзамен, вот, индустрия красоты. Вы заметили, сколько красивых женщин здесь, да, вот, и глаза разбегаются, и хочется творить. модель это накладка из натуральных волос причем у нас существует вся гамма любая палитра делаем мы на заказ любой формы любого цвета уникальна она тем что в любой момент женщина всегда с прической всегда вид ухоженный и не надо много тратить время на того чтобы делать утром укладку сейчас мы вам продемонстрируем как это все быстро делается Сразу видно, что прическа на глазах. И если вы заметили, конечно, перехода вообще нет. Тоже так же можно делать прическу, заплетать и так далее. Прическа готова. Вот. Можно косичку другого цвета. Это уже зависит от того, что желает клиент. Катерина. Катерина сегодня приобрела себе накладки под цвет своих волос. Длинные. Сейчас мы выравниваем ее волосы для того, чтобы более качественно смотрелись волосы, которые мы будем одевать. Волосы были вот в таком вот состоянии. Это была просто помыта голова и высушена феном. Сейчас мы это дело проходим утюжком. Мы берем, отделяем самую маленькую прядочку. Остальные волосики мы закалываем. Берем прядочку с двумя клипсами, прикладываем. Значит, на то место, где будет у нас клипса, мы делаем маленькую косичку. Взбрызгиваем ее лаком. И цепляем на эту косичку прядочку. Опять же отделяем маленькую прядочку и плетем косичку. Опять же сбрызнули ее лаком и отделили хвост. заново новый пробор чуть чуть выше вот этого небо mm дядь -hmm. закалываем и опять же повторяем процедуру скатички очень положительное впечатление, положительные эмоции, я благодарна, наверное, от всех женщин то, что есть такая продукция, что не нужно менять себя каждый день, стричь, можно купить накладные челки, накладные волосы, накладные локоны, и ты будешь каждый день меняться. И хочу поблагодарить девочек то, что они поняли с первого слова, с первого раза то, что я хочу.